Рано или поздно все безымянное обретает имя. Я не понимаю, не понимаю. В лаборатории установили, что один из погибших, твой сын, Николай Левшин. Чего тут непонятного? Там больница детская, уже лет 50, для резиденции. Ну никак нельзя, понимаете? Тебе сказали здесь, значит здесь. Ты веришь в конец света? Нет, не верю. А я начинаю верить. Тебя Тимуром зовут? Тёмой. А меня Таисией Таей. А дайте мне мальчика, ну совсем. Ребенка ей захотелось. А ты переспи, рожай, как кенгуру. Одного за другим. Еще раз сунешься, я тебе из областного дурдома перевозку вызову. Слишком много симптомов, Тая. Твою мать. Разгоняет нас Тая. Бери Тему, а я его спешу, как будто умер. Я тебя очень люблю, Тёма. Слышишь? Странная особа. Ребенок хворает, а она его никому. Братцы. Вы заказ сделали на всю из китайского комплекта «Жилище ветров», а мне кажется, только что принесли 4-й номер в шикарном состоянии. Ну, пусть уйдет незаметно. Облапошила хозяев, притащила откуда? Будто украденного. Ты нормальная? А ты? Вы все нормальные. И не хочу я входить в твой рай нищий и убогий. Пусть он будет. И ничего другого не прошу, пожалуйста. Пусть он будет.